Домостроительный комбинат существует уже около 30 лет, с 1988 года. Выпускает большое количество железобетонных изделий. При нем очень много вспомогательных цехов. Также он занимается строительством, и при нем есть агентство недвижимости из первых рук. ЕСЯ проведет один день в жизни ДСК. На нашем комбинате основных цехов 9. Это 7 формовочного производства, арматурный и бетоносмесительный цех. Кроме того, есть вспомогательные цеха. Это такие, как крановая служба, электроцех, слесарные службы. Кроме того, у нас цех по производству полистирола, свой столярный цех, цех оконных блоков. Непосредственно первый цех выпускает продукцию наружных стеновых панелей уже со стеклопакетами установленными, покрашенными, то есть готовыми к монтажу. Второй и третий цех – это цеха доборные, так называемые, которые выпускают допустим, сваи, плиты пустотного настила, перемычки. Это цеха, которых одна из самых больших номенклатур на нашем комбинате. Следующие цеха – это 4-й, 5-й, это кассетное производство, плит перекрытий, стеновых панелей, перегородок, балконных плит. 6-й цех по производству тротуарной плитки и мелких бетонных блоков. 7-й цех выпускает у нас сваи, вентиляционные, из 112 серии вентиляционные блоки, лестничные марши. Непосредственно в производственных цехах трудится порядка 200 человек. Еще раз сказал, что это не формовочное именно производство, а вспомогательные цеха очень большую численность и обслуживающие цеха составляют. Заказов нету, мы формуем и складируем все на склад. Сейчас загружается, едет на объект. Вижу, что грузится на 203 квартал. Заказчик на этом объекте ГУП ЖКХ, строим для Министерства ЖКХ. Тут 5-подъездный дом, 4 из них 9-этажных. Работает здесь около 100 человек, примерно разных субподрядчиков. Строят 2 основных бригады, которые монтировали этот объект. И субподрядные на отделке, на спецработах. В данный момент ведутся отделочные работы, подводка сетей инженерных. Здесь новые технологии, инженерные сети не как в городе идут по теплотрассам, все закапывается в землю. Наше агентство работает уже более 15 лет. Фактически вся юридическая работа лежит на нас. Кроме того, естественно, одной из целей агентства является целевое использование денежных средств, полученных от дольщиков. То есть для того, чтобы денежные средства аккумулировалось по каждому объекту в одном месте и, соответственно, использовались строго на целевые нужды по каждому объекту. Стоимость квадратного метра жилья зависит, конечно, от затрат, которые пойдут на строительство жилья. И очень большую долю этих затрат составляет, каким образом мы получаем земельный участок на строительство. Чаще всего мы заключаем договор о развитии застроенной территории с городом, участвуя на торгах, естественно, и, соответственно, по этому договору выполняем свои обязательства. И по этому договору мы обязаны расселить тех, кто находится на этом земельном участке. Если это муниципальное жилье, если это многоквартирный жилой дом, то мы работаем с департаментом жилищных отношений, плотно сотрудничаем с ними. Участников выкупаем. Сейчас очень большим спросом пользуются однокомнатные квартиры где-то до 40 квадратных метров. И двухкомнатные где-то до 50-55. Но мы, конечно, понимая ситуацию и понимая, что за нами стоит завод, который должен постоянно работать, стоят люди, которые тоже должны не лишиться работы. Мы, не гонимся за прибылями, мы делаем все, чтобы у нас эта цена была доступная, более-менее доступная, чтобы просто работать, пусть даже без большой прибыли, но просто стабильно работать.